Перед вами букет чабреца. Этот букет очень хорошо использовать в бане, в парной. Очень хорошо помогает расслабиться, во-первых. Во-вторых, очень хорошо при его запаривании выводятся токсины и хорошо действует на суставы. Но еще скажу один секрет. Очень часто в практиках, в дыхательных практиках, когда мы занимаемся, наблюдаю у своих клиентов, что идет сильный процесс отхаркивания, вне зависимости, сухое либо влажное. И вот именно корень этого растения, чабреца, очень хорошо помогает вывести мокроту из организма. Как его заварить, читайте здесь в описании. Не забудьте поставить лайк и подписываться, чтобы узнавать больше полезной информации. Ваш специалист Алия по аюрведе и восточной медицине. Берегите себя. Уалейкум ассалям.